Друзья мои, всем здравствуйте! Всех приветствую у себя в гостях. А кто впервые посетил мой канал, меня зовут Анна. По многочисленным просьбам сегодня мы с вами вяжем свитер Агния по описанию от Drops. От описания отходить мы не будем. Будем вязать именно по плотности описания. Для тех, кто вяжет из своей пряжи по своей плотности, можно вязать также по описанию, но адаптировать описание под свою плотность. У меня есть на эту тему отдельное видео. Я вам оставлю ссылочку на него в описании под видео. Именно вот эта кофточка вот такого прекрасного, да, цвета, летний вариант с рукавчиками короткими, связана у меня именно по моей плотности. То есть я адаптировала описание под свою плотность. Конечно, для начинающих вязальщиц это намного тяжелее, поэтому мы решили связать свитер Агния именно не отходя от описания по плотности оригинала. Так, девочки, какую пряжу я для себя выбрала? Вязала я из вот такой интересной пряжи. Артикул Cloud. Это шнурок лана с фиброакрилом в нейлоновом шнурке. Посмотрите, вот как интересно смотрится шнурочек. Таким вот, даже заметьте, с перламутровым таким оттенком, да. Очень красиво смотрится. К сожалению, на камеру настоящий, вот прям оригинальный цвет не передается. Он такой немножко болотного цвета с какими-то переливами вот именно перламутра. Очень интересный цвет. Кстати, очень мне понравился расход этой пряжи. На мой размер М, то есть на 46 размер, ушло ровно 200 грамм. То есть свитер получился очень легкий, такой воздушный, но в то же время получился очень теплый. Так, девочки, что еще по размерам? Я вяжу на размер М, это 46 размер. У меня все сошлось с описанием от Drops. Так, посмотрите. Горловинка связана платочной вязкой. Сейчас я вам поближе покажу. Вот, платочная вязка. Здесь я взяла не 4 круга платочной вязки, как в описании, а 5, да, чтобы у меня был немножко горловинка была повыше. Так, вот такая горловинка. Вот так смотрится узор. Очень красиво, да? Посмотрите. Вот такие елочки. Кстати, для начинающих у меня есть отдельное видео, как вязать именно вот эту елочку. Полностью отдельный мастер-класс. Пожалуйста, переходите. Ссылочку я вам оставлю. Так что не пугайтесь. Все у вас получится и все будет великолепно. Так, по длине изделия. Длина изделия у меня 35 сантиметров от подреза. И плюс еще 2,5, около 3 сантиметров у меня вышел низ изделия. Низ изделия также я вяжу платочной вязкой 5 кругов, то есть 10 рядов. И край, посмотрите, край я закрываю методом игла вперед. Мне очень нравится этот метод. Ссылочку я вам также на этот метод оставлю. Рукавчики у меня получились вот такие вот длинненькие. Немножко больше, чем указано в описании. Потому что, сами понимаете, чем выше рост, тем длиннее рукава. Поэтому здесь тоже ориентируйтесь, девочки, и примеряйте. Манжета на рукавах также отвязана платочной вязкой 5 рядов. Вязала я спицами номер 4, основное полотно. И горловину, низ изделия и манжеты на рукавах я вязала спицами на пол размера меньше, то есть спицами номер 3,5. Так, ну все, в принципе, это все, что по характеристикам. Ну, а теперь перейдем с вами к схеме вязания, вернее, к описанию, и немножко я вам расскажу по описанию.
Описание я брала на сайте knitwig.ru. Также есть описание в общем доступе в интернете на сайте 5 мотков. Ссылочки на эти два сайта я вам оставлю в описании под видео. Скачивайте и распечатывайте и вяжите. Итак, девчата, свитер Агния. В данном описании нам представлено 6 размеров: S, M, L, XL, 2XL, 3XL. Размеры указаны через тире. Точно так же в описании представлены вам количество петель по каждому размеру. Да? Вот для примера. Вот также через тире. S, M, L, XL, 2XL, 3XL. То есть здесь вы уже не запутаетесь. Обязательно вот на это ориентируйтесь. То есть каждому размеру соответствует своя циферка. Все. Дальше у нас в описании оригинальная пряжа Drop Sky. В метраж 190 метров на 50 грамм. Вяжется полотно спицами номер 4. И манжеты, горловина, низ изделия спицами номер 3,5. Вот смотрите, я взяла то же самое, такие же спицы, и попала практически в плотность вязания. Плотность вязания у нас 21 петля на 28 рядов. В квадрате 10 на 10 сантиметров, чулочной вязкой, то есть это лицевая гладь, на спицах 4 миллиметра. У меня в ширине 21 петля, но по высоте у меня немножко меньше. У меня 26 рядов. Но я думаю, это не критично, поскольку, смотрите, когда вы будете вязать длину кокетки, закончите вязать узор, и вам необходимо будет вот добрать, видите, длину кокетки, здесь просто провязать вам придется лицевой гладью. То же самое и вот здесь вот в рукавчиках. Так что не переживайте, если вы не попадете в плотность вязания именно по рядам. Здесь можно довязать будет лицевой гладью. Так, также в описании представлено, как вяжется росток. Кстати, вот здесь я вам дальше расскажу. Здесь есть небольшой недочет. В ростке не хватает одного ряда. Также прописано, как делаются прибавления, убавления. Прибавление здесь Дропс нам предлагает делать накид, а в следующем ряду провязывать накид с скрещенной петлей. Но смотрите, девчата, здесь смотрите, как вам будет удобнее. Я, допустим, делаю прибавку путем провязывания петли из протяжки. Мне так удобно. То есть дальше я вам тоже это покажу. Убавление. Прописана полностью кокетка. Сколько набрать петель, сколько провязать кругов для горловины платочной вязки, сколько сделать равномерно прибавок, какое количество у вас должно петель быть после прибавок. То есть все здесь прописано. Все внимательно читаем. И вот здесь, девочки, когда мы уже закончим вывязывать полностью кокетку и будем распределять петли на перед, спинку и рукава, здесь вот тоже есть небольшой недочет по количеству петель. Также будьте внимательны, я вам дальше про это буду тоже рассказывать и показывать. Дальше нам представлена размерная схема. Посмотрите, здесь вам представлен размер горловины, здесь полуобхват, обратите на это внимание. Длина кокетки для каждого размера, вот для моего размера это 23 сантиметра. То есть вот я вяжу длину кокетки 23 сантиметра полностью. Вот. Только, девочки, смотрите, здесь как бы стандартно берется длина кокетки вместе с горловиной, но я взяла длину кокетки без горловины. Потому что горловинка здесь маленькая, где-то 2,5 всего сантиметра. Так что вот она длина кокетки, да? Так, дальше. Длина рукава. Вот в моем случае 43 сантиметра предлагает Дропс. Но так как у меня рост 1,70 м, естественно, руки подлиннее. Поэтому у меня вышло где-то около 47 сантиметров вместе с манжетом. Вместе с манжетой вышло 47 сантиметров длина. Так, дальше полуобхват. Вот здесь вот тело изделия по груди. В моем случае это 48
98 сантиметров. То есть обхват груди для размера М это 96 сантиметров. Я ориентируюсь на 48. Дропс нам предлагает вот такой А-силуэт. Здесь вы можете ориентироваться сами. Кто-то вяжет А-силуэт, кому это нравится. Я же вот, допустим, вязала просто прямое полотно. Да? Я вязала по прямой. Мне так больше нравится. Поэтому здесь выбирайте, девочки, кому как будет интересно. Так, дальше. Длина изделия от подреза до низа изделия. Вот здесь, видите, предлагается и 32 для моего размера. Но для меня это коротковато было. Я взяла 35. Также Дропс нам предлагает схемы вязания. Две схемы вязания. Схема А1, она идет для всех размеров. Для всех, начиная от размера S и заканчивая размером 3XL. Схема А2, она делится по размерам. Для размеров S, M и L одна схема. И для размеров, посмотрите, XL, 2XL, 3XL другая схема. Разница лишь, девочки, только в количестве вот здесь прибавлений. Черные точечки это у нас прибавление. И в высоте кокетки, то есть количество рядов вот раппорта здесь увеличивается. Так как у нас с вами много раппортов получается, да, для каждого размера, вот для моего размера EM это 15 раппортов, чтобы не ошибиться, вот здесь не потеряться вот в этих лицевых петлях, да, в начале и в конце раппорта, или вот в этих элементах, потому что вот именно вот эта часть, где-то до 22 ряда, да, она немножко сложновата, поскольку здесь идут вот эти пары провязывания петель с наклоном влево и с наклоном вправо. Я предлагаю для начинающих повесить маркеры. Вот в самом начале 12 петель раппорта маркер, 12 петель раппорта маркер, и все. И тогда вы уже будете на эти маркеры ориентироваться, и вот здесь вот не упустите ни определенное количество петель. По сути, вообще вот эта схема очень-очень легкая, поскольку здесь провязывается, посмотрите, девочки, накид, 2 петли вместе с наклоном влево, лицевые петли, 2 петли вместе с наклоном вправо, накид. И здесь есть еще один элемент, 3 петли вместе. Все, здесь никаких вот таких очень сложных элементов нет, все очень просто. Вот это у нас, смотрите, вот эта часть, это схема А1, и вот эта часть, это схема А2. Все, ничего сложного, смотрим на схему, вяжем, только... Еще раз повторюсь, будьте внимательны. С вами я буду вязать только схему А1, схему А2 я с вами вязать не буду, поскольку элементы точно такие же, как мы с вами будем вязать в схеме, вместе в схеме А1. Все, если, конечно, возникнут вопросы, спрашивайте. Еще раз повторюсь, что у меня есть отдельное видео именно по вязанию вот этого раппорта узора, да. Ссылочку я вам оставляю, переходите и смотрите, если возникают какие-то вопросы. После того, как отвязали полностью кокетку, распределили петли, отвязали тело изделия, вот здесь основная деталь написана, да, все, и переходим на рукава. В рукавах здесь тоже ничего сложного нет, здесь все у вас прописано, сколько петель поднять, сколько петель добавить, сколько петель убавить. Единственное, вот здесь убавление делается через определенную высоту, да, то есть через определенное расстояние. Для каких-то размеров это 2,5 сантиметра, для каких-то 2 сантиметра, для каких-то 1,5 сантиметра. И также указано количество убавлений, сколько раз вы должны сделать убавление. Убавляем мы слева и справа от маркера начала ряда, то есть в одном ряду мы убавляем по 2 петли. Ну, дальше я вам, когда будем вязать рукав, я вам об этом все расскажу. Все, девчонки, ничего сложного нет, так что берем спицы, берем пряжу
и начинаем с вами вязать. Итак, с чего мы начинаем? Начинаем мы с образца. Вяжем с вами образец и измеряем линеечкой плотность вязания. Измерили в ширину, измерили высоту. Все, записали. Обязательно, девочки, плотность вязания должна составлять 21 петля на 28 рядов, плюс-минус там 2-3 ряда. Вот. Я связала свой образец, постирала его, измерила, вязала лицевой гладью на спицах номер 4. Вот я когда вяжу образцы, я вот здесь вот такие всегда оставляю для себя отверстия, да, дырочки, чтобы потом сориентироваться, какими спицами я вязала. Все, и моя плотность вязания 21 петля на 26 рядов лицевой гладью спицами номер 4. У меня размер М, я ориентируюсь на вторую цифру по описанию. То есть в моем случае я набираю на спице 3,5 96 петель для вывязывания горловины. 96 петель плюс еще одна петля для замыкания в круг. То есть я набрала 97 петель, замкнула вязание в круг. Все, у меня убавилась одна петелька, у меня осталось 96 петель. Далее провязываю 4 круга платочной вязки. Что значит 4 круга? То есть у вас один круг, это вот смотрите, считается вот это одна дорожка изнаночных петель. Платочная вязка вяжется из двух рядов. Первый ряд изнаночный, второй ряд лицевой. Мне показалось недостаточно по высоте горловины, так как у меня плотность вязания немножко, количество рядов уменьшено, поэтому я провязала еще дополнительно один круг платочной вязки. То есть у меня провязано не 4 круга, а 5 кругов. Все, закончила. Далее мы с вами должны в следующем кругу после горловины прибавить некое количество петель. Прибавляем равномерно. Прибавить мы должны спицами 3,5. Но смотрите, в данном случае, после того, как я сделаю круг прибавок, я буду перейти на вывязывание ростка. И мне очень будет неудобно работать двумя парами спиц. Поэтому я сразу эти прибавки, круг прибавок, сделала спицами номер 4. Я перешла на основные спицы. Итак, в моем случае 24 прибавки я должна сделать. Как мне узнать, через какое количество петель я должна сделать прибавку? Все очень просто, девочки. Смотрите, у меня 96 петель. Я делю на 24 и получается 4 петли. То есть через каждые 4 петли я делаю прибавку. 4 петли. Прибавка, 4 петли, прибавка. Вот мне здесь повезло больше, поскольку у меня целое число. Есть размеры, где целого числа не будет. Допустим, вот для первого размера S 92 петли. И сделать надо 22 прибавки. Мы делим на 22. И получается 4 и практически 0,2. Здесь поступаем следующим образом. Провязываем несколько петель, допустим, 5, да, потому что у нас идет 4 и 2, то есть уже на 5 переходит. Допустим, вяжете несколько раз, там 3 или 4 раза 5 петель прибавка, 5 петель прибавка, потом 4 петли прибавка. И вот таким образом вы провязываете по кругу, делая прибавочки. Каким образом я делаю прибавки? Сейчас я вам сразу покажу. Может быть, кто-то и воспользуется этим способом. Так, маркер, начало ряда. Вот смотрите, я делаю прибавку. 4 лицевых петли. 1, 2, 3, 4. Мне нужно сделать прибавку. Я делаю следующим образом. Я поднимаю вот протяжку. Вот у меня прибавка, кстати, сделана. Сзади накидываю на спицу и за заднюю стеночку аккуратненько провязываю. То есть вот у меня получается вот такая прибавочка.
Вот я делаю таким способом. Вы, в принципе, можете делать любым удобным для вас способом, кто как привык. Итак, девочки, провязали горловину, перешли на спицы номер 4, провязали круг прибавок и теперь переходим к вывязыванию ростка. От маркера начала ряда я провязала 8 петель. Вот эта вот 8-я петелька, девочки, я ее буду не довязывать, потому что я разворотную петлю буду обвивать. Вы можете разворачиваться также любым удобным для вас способом. Делать накиды, либо это будет немецкая петля. Но я вот буду обвивать. Итак, лицевой ряд у меня. Лицевая петля. Нить за работой. Я снимаю петлю вот таким образом за правую стеночку, на правую спицу. Переношу нить на лицевую сторону и возвращаю петлю на место. Все. И разворачиваюсь по часовой стрелке от себя. И у меня получилась вот такая вот, видите, вот она, петелька, обвитая петля. Росток мы вяжем платочной вязкой, то есть по лицевой и по изнаночной стороне лицевыми петлями. Вот развернулась и дальше вяжу лицевыми петлями. Провязала 7 петель, 8-я у меня петля разворотная. Я переношу нить вперед, петлю снимаю, нить завожу назад и петлю возвращаю на место. И разворачиваю вязание на себя против часовой стрелки. Все, петлю вот я обвила, вот она у нас обвитая петля. Все, дальше вяжу уже 24 петли. Вяжем лицевой гладью как по лицевой стороне, так и по изнаночной стороне. Дошла до разворотной петли. Вот у меня петля, и вот она обвита. Видите, спереди вот он накид у меня. Что я делаю? Я спереди вот этот накид одеваю на спицу, но так, чтобы этот накид был за петлей. Вот посмотрите, за петлей. И затем провязываю их 2 вместе. Все. Это у меня было 8 петель. И еще вяжу 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А 8-ю петлю я обвиваю. Нить за работой, так как это у нас с вами лицевая сторона. Петлю снимаю, нить завожу вперед, петлю одеваю на спицу и разворачиваюсь от себя по часовой стрелке. Все, петлю обвили. И дальше продолжаем вязать. Дальше я уже вяжу 32 петли. Так, вяжем. Дальше я покажу, как я провязываю петлю. Дошла я до разворотной петли. Вот у нас петля и вот он накид, да. И петля должна быть повернута к нам именно вот по изнаночной стороне правой стеночкой. Что мы делаем? Мы сзади поднимаем накид, накидываем на петлю. Вот он у нас так, чтобы вот так накид был снизу, а петля была вот она сверху. И за правую стеночку провязываем их вместе. Все. И тогда у нас по лицевой стороне петли не будут перекрещены. Все. И дальше у меня было 32 петли, и мне еще осталось провязать 8 петель. То есть 7 петель я провязываю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А 8-ю вот эту петлю я должна обвить. Как изнаночную петлю. Нить завожу перед работой, петлю снимаю, нить возвращаю за работу, петлю переснимаю на спицу и на себя разворачиваюсь. Все, петлю обвили. И в обратную сторону иду по лицевой стороне. Это у меня уже будет 40 петель. Вяжем дальше росток по своему количеству петель, то есть для каждого размера свое количество петель.
И остановимся с вами на последнем изнаночном ряду. Девочки, вот смотрите, я провязала последний по ростку лицевой ряд. У меня это 56 петель. Развернулась. Вот видите? И теперь по описанию мы должны дойти до маркера начала ряда, да, и приступить к вывязыванию кокетки. Но это, конечно же, не логично. То есть мы должны завершить ряд, поскольку у нас по этой стороне 4 разворота, а по другой стороне у нас всего 3 разворота. Все-таки, я думаю, здесь то ли описка, то ли маленько не дописали, может быть, пропустили. То есть я сейчас, вот у меня 56 петель, вот от разворотной петли слева я провязала до маркера и еще плюс петли, у меня 56 петель. Я развернулась, петлю обвила, вяжу до разворотной петли, вот до этой, провязываю ее и также еще добавляю 8 петель. И только тогда я выйду на 4-й разворот. И все будет у нас с вами прекрасно. Все, девочки, провязала я здесь по изнаночной стороне, провязала петлю развернутую, плюс еще 8 петель. И здесь я уже не обвиваю, я просто разворачиваюсь. И смотрите, я просто делаю накид. Просто накид. Все, и дальше вяжу лицевыми петлями до маркера начала ряда. Все, довязала я до маркера начала ряда. Теперь начинаем с вами вязать по кругу нашу кокетку. Переходим к схеме А1. По схеме мы должны провязать 2 ряда лицевой глади. Все очень легко. Итак, вяжем 2 ряда лицевой глади. И здесь, смотрите, вот по разворотным петлям. Последняя разворотная петля, которая была в лицевом ряду, я ее также провязываю, накид поднимаю, прячу за петлю и провязываю их вместе. А вот здесь, которую мы разворачивались по изнаночному ряду, где она у нас, вот она, и здесь мы с вами будем провязывать немножко по-другому. Так, девчата, вот довязала я до разворотного накида. У меня осталась вот одна лицевая петля и вот этот накид. Вот он, разворотный накид. Я что делаю? Я должна провязать эту петлю и накид вместе. Петлю я разворачиваю, накид у меня развернут левой стеночкой ко мне. Петля также левой стеночкой. И я их просто вместе аккуратненько провязываю лицевой петлей. Вот таким образом. Все, подтянули. Да, здесь, конечно, есть нюанс. Вот петелька немножко получается такой вытянутой. Все, и дальше я вяжу лицевыми петлями. Все, девчата, дальше вяжем по схеме. Это вот у меня заканчивается первый ряд лицевой. И еще мы должны провязать с вами второй лицевой ряд. Провязала 2 ряда лицевой глади. Вот здесь вы можете себе проставить цифры, сколько рядов. Вот я ручкой себе проставила. Переходим к 3-му ряду. В 3-м ряду мы провязываем по 2 петли вместе с наклоном вправо. Это у меня 3-й ряд. Веду счет рядов для себя обязательно. Так, петли у нас, посмотрите, у меня лежат петельки правой стеночкой ко мне. 2 петли вместе провязываю, лицевой накид, 2 петли подхватываю, 2 петли провязываю вместе, лицевой накид. То есть мы выполняем ажурную дорожку. 2 петли вместе, лицевой накид, обязательно с наклоном вправо. То есть подхватываем снизу за правые стеночки 2 петли вместе, лицевой накид. И так вяжем до конца ряда. Так, девочки, все, закончила ряд. Вот 2 петли вместе провязала, сделала накид. Все, маркер начала ряда. И дальше по описанию у нас с вами 4-й, 5-й ряд лицевые петли
и 6 ряд изнаночные петли. В 7 ряду мы будем делать прибавки. Итак, вяжем 4, 5 ряд лицевые петли, 6 ряд полностью ряд изнаночных петель. Так, закончила 7 ряд. Вот так у нас уже выглядит, смотрите, ажурная дорожка, после которой мы провязали 2 ряда лицевых и 1 ряд изнаночный. Сейчас переходим к 7 ряду. Девчата, смотрите, у нас в первой схеме вот здесь указаны звездочки. Эти звездочки показывают ряды, в которых делаются прибавки. То есть у нас 3 ряда прибавок. В 7 ряду, в 17 и в 21. Если вы посмотрите в описании, вот здесь у нас указано, вот видите, в каждом кругу со звездочкой выполнить равномерные прибавления. То есть прибавление для каждого размера свое количество петель. И дальше указано, какое количество петель должно быть у вас на спицах после этих прибавлений. В моем случае 24 прибавки. То есть я должна сделать 24 прибавки. У меня сейчас на спицах 120 петель. То есть 120 я делю на 24. У меня получается 5 петель. То есть через каждые 5 петель я делаю прибавку. Итак, вот я делаю прибавки. Я провязываю 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. 5 петель провязала и должна сделать прибавку. Делаю, как я вам говорила, я из протяжки. Сзади поднимаю протяжку, накидываю на спицу и аккуратно провязываю скрещенной петлей за заднюю стеночку. Все, сделала. Следующие 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. И опять прибавка из протяжки. Накинула и провязываю за заднюю стеночку. Все. И так далее до конца ряда. Обязательно ведите себе учет прибавок, сколько прибавок вы сделали, особенно в тех размерах, где идут неравномерные прибавки, да, то есть не четное количество петель по прибавкам. И в первом ряду, вот здесь смотрите, мы сделали прибавки и должны выйти на определенное количество петель. В моем случае на размер М это должно быть 144 петли. То же самое мы будем делать во втором ряду прибавок и также в третьем ряду прибавок. Так, 7 ряд это у нас ряд прибавок, лицевой ряд. 8 ряд провязываем изнаночными петлями. 9, 10 ряд вяжем лицевыми петлями. Закончили 10 ряд, переходим к 11 ряду. В 11 ряду мы провязываем 4 лицевых петли и 2 петли вместе с наклоном вправо, накид. Итак, 11 ряд. 4 лицевых. 1, 2, 3, 4. 2 петли вместе с наклоном вправо, накид. Вот у нас один раппорт у нашего узора. Следующий раппорт. Снова 4 лицевых. 1, 2, 3, 4. 2 петли вместе с наклоном вправо, накид. И таким образом вяжем до конца ряда. 11 ряд. В 12 ряду все петли провязываем лицевыми петлями. В следующем 13 ряду провязываем следующим образом. Делаем накид, 2 петли вместе с наклоном влево, лицевая, 2 петли вместе с наклоном вправо, накид, лицевая. Итак, накид, 2 петли вместе с наклоном влево, я провязываю протяжкой вот таким образом. Кому неудобно, петельки можно развернуть левой стеночкой к себе и за правую стеночку провязать вместе. Лицевая, 2 петли вместе с наклоном вправо, накид, лицевая. Итак, это у нас раппорт узора. Следующий раппорт узора. Накид, 2 петли вместе с наклоном влево, лицевая, 2 петли вместе с наклоном вправо,
накид, лицевая. И так вяжем до конца ряда. 14 ряд вяжем все петли лицевые. Так, девочки, переходим к 15 ряду. Провязываем 1 лицевая петля, накид, следующие 3 петли вяжем вместе. Одну первую лицевую петлю снимаем как лицевую за правую стеночку, следующие 2 петли вместе провязываем как лицевую, то есть как бы с наклоном вправо, и протягиваем ее через снятую. Вот таким образом. И вот так у нас получается. Вот. Затем накид и 2 лицевых петли. 1, 2. Вот это есть раппорт узора. Еще раз. Лицевая петля, накид, 3 петли вместе. Первую петлю за правую стеночку снимаем на правую спицу. Вторую и третью провязываем как лицевую и протягиваем через снятую. Все. Накид, 2 лицевых. Все. И вот такой элемент у нас с вами получается. Такой треугольничек. И так далее вяжем до конца ряда. Следующий 16 ряд вяжем все петли лицевые. В следующем 17 ряду у нас идет лицевой ряд с прибавками, девочки. Смотрите, стоит звездочка. То есть по описанию смотрим второй ряд прибавок, кому сколько нужно прибавить. Для моего размера М я прибавляю 18 петель. То есть 144 делю на 18. И получается у меня 8 петель. То есть шаг у меня будет через 8 петель. 8 петель прибавка, 8 петель прибавка. И в итоге я выхожу на 162 петли. Следующий 18 ряд я провязываю изнаночными петлями. 19-20 ряд вяжу лицевые петли. И в 21 ряду я снова делаю прибавку. У меня это 18 петель. То есть 162 петли. Общее количество петель, которые у меня на спицах, я делю на 18. И у меня получается уже шаг 9 петель. То есть 9 петель прибавка, 9 петель прибавка. И последний изнаночный ряд, 22, я провязываю. Вернее, и последний 22 ряд я провязываю изнаночными петлями. И на этом мы с вами закончим схему А1. Отвязала всю первую схему, девочки, 22 ряда. И здесь вот дополнительно после изнаночного ряда я еще провязала 2 лицевых ряда. Так, ну вот все, что у меня получается. То есть первая часть кокетки отвязана и готова. Вот наша первая часть кокеточки. Ну а сейчас переходим ко второй схеме. Отвязали схему А1 и переходим к схеме А2. Как я и говорила ранее, схема А2 разделена на несколько размеров. Для размеров S, M и L одна схема. И для размеров XL, 2XL, 3XL другая схема. То есть практически схемы одинаковые, только разница в количестве прибавочек и высоте самой кокетки. Так, девчата, смотрим. Вот здесь такие же элементы, какие мы вязали с вами и в схеме А1. Все то же самое. Накид, 2 петли вместе с наклоном влево, 2 петли вместе с наклоном вправо и 3 петли вместе. Других элементов здесь нет. Поэтому я как бы думаю, что вязать нам вместе эту схему, то есть этот узор, не имеет смысла. Все то же самое. Мы сейчас с вами пробежимся немножко. Итак, после того, как отвязали первую схему, мы провязываем первый и второй ряд лицевыми петлями. С третьего ряда начинаем вывязывать узор плюс прибавка. Вот эта вот черная точечка, это у нас с вами прибавки. Прибавки мы делаем
третьем ряду, в пятом ряду, в девятом, в 11, в 17, в 19, в 25, в 27, в 35 и для размера МЛ в 37 ряду. То же самое и для больших размеров. Девочки, смотрите, все то же самое. Вот эти черные точечки, это у нас прибавки. Дальше. После первого-второго ряда, с третьего ряда начинаем. От начала ряда. Начало ряда у нас маркер висит на спиночке, то есть на центре спины. Делаем прибавку, провязываем 2 петли лицевых, накид, 2 петли вместе с наклоном влево, 3 лицевых, 2 петли вместе с наклоном вправо, накид, 3 лицевых. Следующее, четвертый ряд, провязываем все петли лицевыми. То есть так как мы с вами вяжем круговое вязание, то есть по кругу все четные ряды мы провязываем лицевыми петлями. 2, 4, 6, 8, 10 и так далее. То есть у нас узор вывязываем мы только в нечетных рядах. В пятом ряду провязываем 1, 2, 3, 4 лицевых петли, накид, 2 петли вместе с наклоном влево, лицевая, 2 петли вместе с наклоном вправо, 1, 2, 3, 4 лицевых и делаем прибавку. И переходим к следующему раппорту. Так, если возникнут какие-то вопросы, пишите, конечно, в комментариях, но я думаю, что здесь вопросов возникнуть совершенно не должно, потому что все практически те же самые элементы, как мы вязали в схеме А1. Все, девчата, вяжем дальше по схеме узора и уже с вами встретимся, когда отвяжем с вами кокетку. И еще один момент. Обратите внимание вот на эти стрелочки. Для размера S мы заканчиваем на 36 ряду, то есть 36 ряд будет последний. Для размера М и L 38 ряд последний. Все. Дальше вяжем и встречаемся после того, как отвяжем всю кокетку. Отвязала кокеточку. Вот я разделила на 2 пары спиц, чтобы картина была яснее. Все, девочки. Это на размер М. Вот здесь у меня была последняя прибавочка. И все. Итак, по схеме, смотрите, вот у нас длина кокетки. В моем случае 23 сантиметра на размер М. И вот по высоте, да, тоже 23 сантиметра. Все, кокеточка отвязана, но я мерю не от самой горловины, то есть не вместе с горловиной, а от горловины. То есть от горловины у меня всего 20 сантиметров. Я сейчас еще провяжу лицевой гладью рядов 6. По описанию, как написано у нас в описании, мы должны с вами набрать свою длину кокетки. Вы же смотрите, девчата, вы примеряйте. Я примерила и хочу немножечко, ну, чуть-чуть подлиннее кокеточку. Поэтому я еще сейчас отвяжу сантиметра 2-3. И затем уже будем приступать с вами к распределению петель на рукава, перед и спинку. Девочки, довязала я еще 6 рядочков себе дополнительных. И смотрите, сейчас хочу вам объяснить вот такую ситуацию. Вот у нас общее количество петель после того, как мы связали кокетку. В моем случае это 330 петель, то есть размер М. Далее мы с вами делим петли, распределяем петли на спинку. Здесь идет половинка спины, потому что у нас маркер стоит на центре спины. И здесь написано, мы должны провязать. Но сразу вам говорю, не провязывайте. Вы сначала расставьте маркеры. Так как я уже вязала эту модель, здесь есть ошибка. И я вам сейчас объясню в чем. Я расставляю маркеры. 47 петель
это у меня половина спинки. Затем 72 петли идет на рукав. Подрезы мы пока не берем. Затем 95 петель по переду, 72 петли рукав. И на следующей страничке 47 петель по спинке. Что же у меня получается? Я расставила маркеры, но у меня оказалось по описанию, которое от дропса, по переду не 95 петель, а 92 петли. То есть не хватает 3 петель. Я сложила по описанию все эти петли, и в общем количестве у меня получилось 333 петли. То есть 3 петли лишних. Поэтому сначала рекомендую вам вот таким образом от центра спинки сначала расставить маркеры. 47 петель, маркер, это у нас спинка, в одну сторону, в левую сторону. 47 петель, маркер, это в другую сторону. То есть вот здесь у меня 94 петли по спинке. Затем я от этого маркера, от спинки, отсчитала 72 петли рукава. Повесила маркер. Вот у меня красный маркер. И также теперь в другую сторону от спинки отложила 72 петли, отсчитала и повесила маркер. И по переду, девочки, у меня получилось всего 92 петли. Вот они мои 330 петель. А по описанию здесь должно быть 95 петель. Но если вы все это сложите, вот я сложила все петли, которые у меня сейчас в данном случае, у меня 330 петель. А по описанию получается 333 петли. Поэтому сначала рекомендую вам развесить маркеры, а потом уже приступать к вязанию. Вот эти 92 петли по переду и 94 петли по спинке. Я подумала, что для спинки 2 петли погоды не сделает. И я эти 2 петли от спинки отдам на переднюю часть. То есть я сейчас поступаю следующим образом. Я беру вот перед у меня маркер, снимаю и на одну петлю влево с одной стороны перевешиваю. И с другой стороны маркер перевешу на одну петлю вправо, то есть в сторону к рукаву. Так, снимаю. И вот сюда я его перевешиваю. Все. И теперь по рукаву. От рукава я переношусь на одну петельку в сторону спины, потому как у меня на рукаве должно быть 72 петли. В принципе, можете и забрать по одной петле от рукава. Ну, я уже так решила для себя, что на рукавах у меня останется такое же количество петель, а по спинке у меня будет на 2 петли меньше, чем по переду. Все, переставила маркеры. Теперь у меня по спинке 92 петли, то есть 46 петель в одну сторону, 46 петель в другую сторону. По рукавам у меня также остается по 72 петли. И по переду у меня осталось 94 петли. И теперь уже я приступаю к вязанию. От маркера начала ряда, это у нас центр спинки, мы провязываем лицевой гладью до петель рукава. И затем петли рукава будем скидывать на дополнительную нить. Дошли до маркера, маркер снимаем. Берем иголочку с дополнительной нитью. И снимаем, в моем случае 72 петли я снимаю на дополнительную нить. Итак, это петли, рукава снимаем на дополнительную нить. Итак, перенесли петли рукава на дополнительную ниточку. Ниточку вот здесь я завязываю на бантик, закрепляю, чтобы петельки не потерялись. И сейчас набираю петли подреза. В моем случае 8 петель. По описанию 8 петель подреза. Набираю обычным способом, девочки. Можно вот таким. Вот так беру. Раз, два, три, четыре, 5,
6, 7, 8. Можно сделать вот такую петельку, вот так, вот таким образом. Так что смотрите, как вам удобно. Итак, 8 петель подреза я набрала. Далее провязываем петли переда. В моем случае это 94 петли, вот до красного маркера. Довязали лицевой гладью, петли рукава скинули на дополнительную нить. Также набрали 8 петель подреза. В моем случае это 8 петель. В вашем случае смотрите по описанию. И довязываем до маркера начала ряда. Так, девочки, все, сняла я второй рукавчик. Вот петли подреза набрала, в моем случае 8 петель. И довязала до маркера начала ряда. Теперь смотрите, я всегда маркер начала ряда ставлю вот здесь вот в серединку подреза. То есть сейчас я провяжу ряда 2 или 3, чтобы здесь уже петельки у меня закрепились. И я отсчитаю вот от подреза от начала 4 петли и сюда перенесу маркер начала ряда. Все, и потом начинаю вязать уже по кругу на необходимую мне высоту моего изделия. Девочки, смотрите, кто будет вязать по прямой, в принципе, вам здесь уже без разницы, вы просто вяжете по кругу на необходимую длину. Те же, кто хочет сделать вот такое расширение, да, силуэта, вот здесь у нас все прописано, где поставить маркеры. Маркеры надо поставить, как я и сказала, вот на серединке подреза и с одной стороны, и с другой стороны. То есть обязательно отметьте, где у вас маркер начала ряда. И обычный маркер можно поставить на другом подрезе на серединке. И вот здесь дальше уже у вас прописано, когда вы должны делать прибавление с каждой стороны от этих маркеров. Обычно начинается с 2 сантиметров. И у вас будет вот такой силуэт. Я же вяжу прямо, мне эти прибавления ни к чему. Я просто буду вязать прямое полотно. Закончила я вывязывать тело изделия на длину, которую мне необходимо. Я связала чуть больше, не 30, не 32. Так, чтобы мне было по бедрам, но не сильно длинную. Где-то у меня вышло 35 сантиметров, наверное, вот, от подрезов. Так, девочки, закрыла низ, вернее, провязала низ изделия платочной вязкой. Здесь я провязала 5, смотрите, 5 кругов платочной вязки, то есть 10 рядов, да, 1, 2, 3, 4, 5. Все. И край изделия закрыла методом игла вперед. Это имитация наборного края. Мне нравится этот метод. Вы можете закрывать любым удобным для вас способом. Сейчас переходим к вывязыванию рукавов. Первое, что мы должны сделать, это перекинуть петли с дополнительной нити на основные спицы. Теперь переходим к подрезу. В моем случае в подрезе у меня 8 петель. Ищу серединку подреза, то есть по 4 петли. Если смотреть вот так, да, как мы с вами вязали от подреза вниз, вот мои петли. 1, 2, 3, 4. То есть вот здесь у меня будет серединка. Для рукава я беру спицы номер 4 с леской 40 сантиметров. Можно также брать чулочные спицы, если вам удобно, либо номер 4 с леской 80 сантиметров и вязать методом Magic Loop. Смотрите, как вам будет удобно. Так, ввожу спицу, оставляю небольшой кончик пряжи и поднимаю петли. Так, первая петля у меня есть. 1. Теперь следующая петля, которая вот у нас шла вниз, девочки, вниз, не вверх, а направлена вниз. Это у меня будет 2.
Для удобства можете взять крючочек 2, 3, так, и 4 у меня вот здесь 4. Чтобы не было дырочки между, смотрите, между подрезом и самим рукавом, петлями рукава, я подниму еще дополнительно 2 петли. Так, ну вот сюда можно, вот сюда, раз петля, и вот сюда, и 2. Эти 2 дополнительные петли мы сейчас за 2 круга убавим. Все, дальше вяжу все петли рукава. В моем случае это 72 петли. Вяжу лицевой гладью. Провязала все петли рукава по кругу. И теперь перехожу. Вот я должна набрать еще 2 петли дополнительных и перейти к подрезу. Петли подреза у меня начинается, девочки, вот здесь. Вот здесь. Вот видите, первая у меня такая перемычечка, и вниз идет петелька. То есть дополнительно я наберу сейчас вот здесь одну петлю и где-то вот здесь, между. Здесь смотрите, как вам будет удобно. Так, чтобы не было крупных дырочек. Вот одна петля. И вот сюда вот вторая петля. Все. И теперь перехожу к петлям подреза и добираю 4 петли подреза. Итак, вот у меня будет первая. Раз. 2. Так, дорожка сюда. Вот 3. И последняя. Вот здесь 4. Все. Здесь у нас уже 8 петель подреза. Все. Замыкаю вязание в круг, вешаю маркер. И начинаю вязать по кругу. Так как мы набрали дополнительно 2 петли справа и 2 петли слева, сейчас за 2 круга мы их убавим. Каким образом? Итак, я провязываю, смотрите, 4 основных петли подреза. Раз, 2, 3, 4. И вот дошла до вот этих 2 дополнительных петель. Я их провязываю, так как они ко мне развернуты правой стеночкой, провязываю их как лицевую вместе. Вот так. Все, одну как бы петлю мы уже убавили. Дальше вяжем по кругу все лицевые петли, не довязывая 6 петель. Не довязала 6 петель до маркера начала ряда, и первые 2 петли, то есть это те петли, которые были у нас набраны дополнительно, я провязываю вместе, 2 вместе с наклоном влево. Я провязываю протяжкой, первую снимаю, вторую провязываю и протягиваю через первую. Все, сделала, подтянула петельку. Можно провязать следующим образом: просто развернуть 2 петли левой стеночкой к себе, за правую их провязать. Все. И дальше вяжу 1, 2, 3, 4 петли подреза. Все, маркер. Это был у нас первый ряд. Второй ряд. Сейчас мы избавимся, то есть убавим еще одну дополнительную петлю. То есть здесь мы уже будем провязывать, в моем случае, не 4 петли подреза, а я провязываю всего 3 петли подреза. 1, 2, 3. И вот смотрите, мы делали убавочку, да, в прошлом ряду, в предыдущем. Вот она, ее видно хорошо. И провязываем вот эти 2 петли
то есть третью, четвертую и пятую вместе. Все, у нас получается как бы вот такая вот косичка. Все, дальше вяжем по кругу, не довязывая вот здесь до маркера начала ряда 5 петель. Не довязали 5 петель до маркера начала ряда и провязываем 2 петли вместе. Первую снимаю, вторую провязываю, протягиваю через снятую. Вот у нас получается вот такая дорожка. И дальше 3 лицевых до маркера начала ряда. Все. Теперь у меня на спицах осталось, как и нужно, 80 петель. 72 петли моего рукава плюс 8 петель подреза. Те петли, которые мы набирали дополнительно, я набирала справа и слева, я их вот за 2 ряда убавила. Все, теперь у меня осталось мое необходимое количество петель. Далее вяжем по кругу рукав на необходимую длину. И не забываем делать определенное количество убавок. По описанию для каждого размера делается свое количество убавок через определенную высоту. Первую убавочку мы должны сделать через 3 сантиметра от подреза. 3 сантиметра вы можете померить либо линейкой, либо сантиметровой лентой. Я же буду исходить из плотности вязания. По моей плотности вязания в 1 сантиметре у меня 2,6 ряда. Умножаю на 3 сантиметра, то есть получается 7,8, но это приблизительно 8 рядов. То есть первую убавку я буду делать, отвязав 8 рядов. 2 ряда мы уже отвязали, и вот я отвязала еще 6 рядов. Вообще в счет вот эти 2 вспомогательных ряда, когда мы делаем убавочки набранных дополнительно петель, я в счет не ввожу. Но здесь, да, для 3 сантиметров я их беру в счет. Итак, я провязала 6 рядов. Вот последние у меня 2 петли. И делаю убавку. Каким образом я делаю убавки по рукаву? Смотрите, девчата, вообще по стандарту мы делаем слева и справа, то есть в начале ряда и в конце ряда. Убавляем по 1 петле. Сначала провязываем 1 лицевую после маркера начала ряда, затем 2 петли вместе с наклоном вправо, это в начале ряда, и довязываем все петли до конца, не довязывая 3 петель до конца. Провязываю 2 петли вместе с наклоном влево, лицевая. Но я так не делаю. Я сначала провязываю круг, то есть в начале ряда я провязываю все петли лицевыми, вяжу все петли рукава, не довязывая 3 петель. Не довязала 3 петли до маркера начала ряда. Первые 2 петли я провязываю вместе с наклоном влево, лицевая, маркер начала ряда. И только в следующем, уже в 8 ряду, я делаю убавку. Лицевая и 2 петли вместе с наклоном влево. Вы спросите, почему я так делаю. Если вы приглядитесь, у нас, посмотрите, все 3 петли, вернее 4 петли находятся на одном уровне. Убавка, лицевая, лицевая, убавка. Вот они, как бы в одном ряду. Если бы я сделала убавку в начале ряда, то у меня она как бы съехала на ряд ниже. То есть уже как бы выглядела по низу рукава не очень красиво и не очень эстетично, да? Поэтому я всегда делаю так. Ну, такой вот небольшой лайфхак для вас. Так, девочки, все. Дальше вяжем, делая убавки по рукаву через определенное
высоту. То есть Drops нам предлагает для каждого размера свою высоту. Где-то 2,5 сантиметра, где-то 1,5 сантиметра. Каким образом я высчитываю? Опять же, я шагаю через плотность. Итак, 2,6 ряда в 1 сантиметре у меня умножаю на 2,5 сантиметра. У меня получается 6,5 ряда, да, то есть через каждые 6 рядов в 7 ряду я буду делать убавку. То есть вот здесь у меня получается, что да, в 7 ряду я сделала. Вот эти 2 ряда первых не считаю, 6 отвязала, в 7 сделала. Все, теперь дальше я делаю в 14, в 21 и так далее, так далее. И до самого конца. В моем случае у меня 16 убавок. По 2 петли, это будет 32 петли я убавляю. 80 минус 32 остается у меня 48 петель. На этих 48 петлях я буду вязать манжет рукава. Сейчас я довяжу рукавчик до конца и вам покажу. Рукав отвязала. Сделала необходимое количество убавок. Это у меня 16 раз. Остановилась я на 112 ряду. И дополнительно, для того, чтобы у меня рукавчик чуть-чуть был подлиннее, я провязала еще 10 рядов просто лицевой гладью. Перешла на спицы на пол размера меньше. У меня в данном случае это 3,5. И отвязала манжет. Так же, как и горловина и низ изделия. Здесь у меня 5 полос, да, платочной вязки, то есть 10 рядов. Низ я закрыла так же, как и низ изделия, методом игла вперед. Все, девочки, рукавчик готов. Один отвязали. Так, как у нас выглядит, как выглядят убавочки. Ну, вот как-то вот так, смотрите. Вот они у меня убавочки. Видите, они идут в каждом 7 ряду. В каждом 7 ряду. Все. Рукав готов. Аналогично вяжу второй рукав. Вот я уже начала второй рукавчик. И все. Сейчас довяжу второй рукав. И дальше уже покажу полное изделие готовое, что у меня получилось. Довязала второй рукавчик. Все, девочки, на этом мы с вами заканчиваем вязать свитер Агния. Надеюсь, весь процесс вам понравился, у вас не возникло никаких сложностей, потому как действительно узорчик с виду кажется очень сложный, но на самом деле же вяжется по схеме очень-очень легко. Так, девочки, все, теперь проводим влажно-тепловую обработку, прячем кончики и с удовольствием носим. На этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, данное совместное вязание оказалось для вас полезным. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, включайте уведомления, чтобы не пропустить новые видео. Всем желаю творческих успехов, дружных спиц, веселых петелек. Вяжите с любовью, носите с удовольствием. Обязательно свои работы выкладывайте под хэштегом, который вы видите на экране. Мне будет очень приятно и интересно посмотреть на ваши работы. Пока-пока, до новых встреч!